покормите птиц зимой. Пусть со всех концов к вам слетятся, как домой, стайки на крыльцо. Не богата их корма, горсть зерна нужна, горсть одна, и не страшна будет им зима. Сколько гибнет их, не счесть, видеть тяжело. А ведь в нашем сердце есть и для птиц тепло. Разве можно забывать? Улететь могли, а остались зимовать заодно с людьми. Приучите птиц в мороз к своему окну, чтоб без песен не пришлось нам встречать весну.